А ты закончил? The kids see him. Mamina. Here's why they're sitting, waiting. They were smiling. So guys, coming to this place, they have given me a present. Of course, it's from the new guest that we have. I think this one should be honey. Yes, sir. So this one is you. And the next one is, I think it should be traditional tea. Ah, okay. It's traditional tea. You can even see the. And I'm a fan of tea. What's your pleasure? Thank you very much. Guys, welcome to my channel. It is your boy Matthews, aka Matthews Wright, from Zambia, here in the Russian village. And we are going to have one of the special celebration dinner. Yes, this is our friend as well, the wife to this man. Did I tell them? No, I did not. I am married. Most beautiful girl in Zambia. Okay, just imagine. In Zambia. Yes. Okay, in this world. Yes. So guys, today's celebration. My relatives prepared table for us. Today's celebration because Matthews came here. Guys from Zambia. And then my daughter born. She's now a mother and he's now a father. And I'm going to Turkey for working for 3 months. So everyone coming to see my daughter, see you and say bye for me. So it's like a farewell party. Yes, me. Farewell party. Prashetene. Something like that. Okay, so this is the farewell party that we are having because it's my first time of coming to this place. They have prepared a special dinner. And of course, the farewell for this man is going to take you for work for 3 months. You'll come back in 3 months. So it is just a 3-in-1. 3-in-1 party. So guys, enjoy. And they're still preparing the food there and watching some music there. It's very nice. You can also use chicken. There are other people that use this chicken. Any type of meat, but I've never seen for fish. I want a cook club with crocodile. Where are you going to find the crocodile? Don't guess. Пять лепестков. Например, цветок. Пять лепестков. Five leaves. Okay, so this salad is called five leaves. Yeah, there are so many in Russia. You find that here. And the child here is enjoying. Just look at the table. A lot of food. You can eat at any time. You choose whatever you want to eat from there. And that is the mother who has welcomed us to this place. And this is the husband. The new father. Yes, the chess na gavadia here tonikas. Now that Sami, that's prastronioni asarat na zvaitsa arivie. Kajitsa, isho jest piat lipstokov, как вы видите тут морков, огурец, чипс, колбаса и еще кукуруза. Это все просто интересно.
Из-за этого я обожаю просто посещать разные деревни здесь, в России, потому что каждый есть свои традиционные еда и так далее. Как вы видите, тут на столе очень-очень разные еда. И тут можно даже покушать в любое время. Еда всегда ждет меня. И это очень-очень красиво. Посмотрите, что тут есть. Ты играла или бегала? Wow, guys, just look at everything. It is well. Еще кроме этого, потому что сегодня праздник, мы готовим известный азиатский блюдо, называется плов на улице в минус 20. Это все он умеет готовить. Он сказал, что его друг в Турции научил ему готовить плов. И посмотрите все, что тут есть, идет. Если вы новые на этот канал, не забудьте подписаться и поставить лайк. Я всегда говорю, что без вас, без меня, без вас, без Замруя. Only rice. Mm-hmm. We are not mixing everything. I just put it on top of rice. Yes. Okay. Ты глаза мне снимаешь. Как тебя зовут? Миля, ну ты вот так снимаешь. Ты меня вот так вот меня снимаешь. Камера есть. Сейчас подожмаю. Наконец-то долгожданный проф уже готов. Теперь надо или можно садиться за столом и начать праздновать этот прекрасный праздник. И я хочу сказать спасибо большое Марат и его семье, что меня пригласили. Мне очень-очень приятно. У нас тут даже Маришка, она не дождалась начать кушать, что тут все на столе. Очень разные блюда. Тут есть мясо, есть караси, моя любимая рыба, которую я прямо обожаю. И еще разные традиционные еда тут есть. Это у Марата, сестра Мирия. Вот она всегда готовила и очень-очень вкусно она готовит. Просто каждый раз кушал время от времени. Ура! Наконец-то все почти сидели за столом. Как вы видите, тут все накрыли очень красиво. Даже еда получилась очень вкусно. Можно даже на экране еще захочется кушать. Здесь тоже, кстати, есть гость из других регион. Они пришли, чтобы праздновать это прекрасный праздник здесь.
Кида горунка. They are salad. As the party continues, I will show you what is happening. Yes, the vi novie ni zobud yet, but besides that, he passed a bit like. Можно сказать, что этот праздник называется «Три в один». Почему? Потому что мы празднуем, что у Марата жени родила девочка, и еще скоро Марат уезжает в Турцию по работе на 3 месяца. И третье, потому что я приехал сюда. Вот это очень крутой праздник. А из косточек делают Слушай, давай сфотографируем тебя, возьми ее и скажем, что ты жених. Посмотрите, тут, кстати, у них есть свой родной язык, называется татар, если я не ошибаюсь. Это даже я помню, когда я учился в Якутии, что у них там тоже есть свой родной язык, кроме русского языка. Поэтому просто слушаю, что они говорят, а я не понимаю. Сейчас еще у нас идет немножко перерыв. Я что-то интересно вам хочу показать. Вот я тут нашел такое интересное чашки здесь. Посмотрите, как она выглядит. Просто прямо очень интересно. И структура и так далее. Просто можно даже тут захочется выпить с этой стакан за дизайн и как она выглядит. Все очень-очень интересно. Тут у нас праздник идет по прану. Я очень-очень благодарен человек, что меня пригласили сюда и посещать их деревню. И тут Маришка, она вообще тоже очень активная, гиперактивная. И это ее мама у Марата, сестра. Она тоже сейчас хочет снимать, посмотрите. Она такая вообще очень активная. Можно сказать, что еда после еды, это тоже еще супчики, можно тоже покушать, и впервые тоже это пробую. Поэтому я люблю путешествовать, потому что я всегда что-то новое узнаю.
over there, and this, that is the mom to Marat. There is other people. If you are new, don't forget to subscribe and like this video. Кажется, что все кушали, кушали, уже устали от еды. Мы просто на расслабоне, на чире сидим и разговариваем, общаемся, как говорится, что все есть конец, все кушали, ушли, и это еды остатки, которые здесь остались на столе. Но все равно я думаю, что это праздник продолжается завтра. Кстати, я впервые попробовал это салат, называется 5 лепестков. Мне очень понравился, очень вкусно, так могу сказать, можно съесть каждый день. И это, конечно, на следующий день. Посмотрите, как я сказал, что она очень-очень активна, и это ее сестра, они что-то рисуют и так далее. Вот посмотрите, что тут происходит. Мы уже возвращались на кухню, чтобы продолжать вчерашнего праздника кушать. И тут тоже есть разные еда. Тут есть мясо одновременное. Я хочу еще сказать спасибо большое, Марат. Спасибо большое, семья Марат. Папа, мама, брат, сестра и люди, которые пришли в гости праздновать, что спасибо большое. И спасибо еще большое за подарок. Мне вообще очень-очень приятно. Еще хочется вернуться посещать эту деревню именно тоже летом. Это все могу сказать, что спасибо и рахмат. У нас еще праздник. Тут он резет мясо, надо по маленьком кусочек. Мы так здесь живем, и все очень-очень интересно. Откуда вы смотрите это видос? Пишите в комментарии, вы посещали русскую деревню и как вас встретили. Пишите в комментарии, мне интересно знать. И одновременно хочу сказать спасибо тем, кто донатит время от времени. Это всегда помогает в развитии этого канала. Как я говорю, без вас, без Замбрия. И в последний день до моего выезда еще Ngambo жена Марат приготовила замбийскую традиционную еду, которая похожа на фуфу или манка. Это девочка и у Марата мама, они сейчас пробуют. Но очень интересно, как эта девочка, она Амина, вообще кушает. Мы обычно кушаем с руками, она тоже сама так делает. У тебя сейчас в Ютубе только по-английски, да, Матюс? Или по-русски тоже есть? Вот-вот, я тоже сам кушаю. Это называется манка, но цвет другое немножко. И тут с яйцом, жареное яйцо и капуста. Очень-очень вкусно. Это мой последний день. Ну, не могу сказать, что последний. Но могу сказать, что последний день в этом месяце здесь, поэтому мне приготовили это традиционная еда. Как говорится, это все
мне беда очень приятна. И это я, конечно, забью вот выражить это видео, когда я был в гости у Марат подписчики Женя тут утром. Он тоже в Казань мне приготовил, а завтрак бира очень вкусно, поэтому я тоже их хочу благодарить за то, что они пригласили меня в гости здесь, в Казань, и остановился здесь почти 2 дня. Если вы смотрите этот видос, Женя, Керри, спасибо большое. Это его жена по имени Керри, она тоже из Африки, страна называется Камерун, но она сейчас стесняется, поэтому она закрыла ее лицо, но все равно, ребята, спасибо большое за гостеприимство. Марат, спасибо большое. Папа, мама, братра, Марат, я очень-очень благодарен человек. Увидимся в следующем видео. Это был Матиус из Африки, страна называется Замбия.